Так как Владика сказал, вчера мы вместе начали церковь православная и католическая, вместе с нами протестанты, празднование страстной недели. И так э, случилось, что вечером, вместо чтобы молиться в своих кельях, э, оба епископа, православный и католический, были вчера на Алеи славы, чтобы помочь людям, которые оказались в очень сложной ситуации. Я присоединяюсь к словам Владыки Луки, потому что действительно праздник ⁇ это должен быть праздник. Даже во время Второй мировой войны делали перемирие на праздник. Даже было так, что в окопах сидели... Солдаты Красной Армии против немецкие солдаты бросали из одного окопа в другой тушенку э, или, или что-то сладенькое, потому что праздник, они понимали, что все мы дети Божии. Богом спасаемый Град Запорожье, Он посвящен Богу Отцу. И Бог Отец, хочет через руки Пречистой Девы Марии, не спасать на наш город очень обильную благодать в эти праздничные дни, Пасха Господня. Поэтому просьба, чтобы мы все сделали для того, чтобы остановить дух раздора, агрессии, который сейчас очень сильно действует. Сатана разогнался сейчас по полной программе. Не идет речь сейчас о Украине, о России, там, Америке, Польше о Крыме, потому что сатана хочет погубить абсолютно всех людей. Для него нету там лучше, хуже, ему каждая душа нужна, чтобы ее погубить. И поэтому сейчас имеем возможность наблюдать такой процесс, очень страшный, неприятный, пренеприятнейший, это действие духа раздора, незгоды и агрессии. Каждый человек сейчас раздражен до предела. Буквально одно слово может сделать так, что вспыхают страшные негативные эмоции. Этот дух раздора проходит через мое сердце, через сердце каждого человека. Мы слушаем медиа, средства массовой информации, читаем везде нехорошие информации. Этот дух раздора проходит через э, жизнь семьи нашей. Ведь бывает так, что есть одна семья, муж заориентирован более на восток, жена на запад или наоборот. На волоске висят э, судьбы целых семей, они готовы разводиться. Этот дух раздора проходит через общество. То, что мы вчера видели, и слава Богу, что милиция... Э, очень выдержанно стояла, очень много времени посвятила, и все закончилось без кровопролития. Этот дух раздора проходит теперь через границы государств и народов. И мы можем молитвой остановить. А технически, как это сделать с духовной планы? Есть только один метод, он имеет две части. Молчание и молитва. Молитва и молчание. На вот это время, когда котором Владыка Лука сказал, на эти дни пасхальные, входим вместе с Иисусом в град Иерусалим, там Иисус умер за нас, там воскрес, нам нужно это все пережить. И для этого, чтобы это пережить, нужно сейчас очень много молчания и молитвы, потому что одно лишнее слово может погубить весь процесс отмечания Пасхи Господней. Желаю всем вам мира, чтобы Господь успокоил все наши эмоции, чтобы дал нам такой мир, который истекает из Его святейшего сердца.